Уважаемые дамы и господа, друзья, коллеги, разрешите от вашего имени, от имени Дипломатической академии приветствовать высоких гостей. Господина Диосдада Кабелья, председателя Национальной ассамблеи Венесуэлы, чрезвычайного полномочного посла Венесуэлы, его супругу, представителя Министерства иностранных дел Российской Федерации, господина Щетинина и всех остальных высоких гостей. У нас сегодня действительно знаменательный день. Венесуэла, как известно, это большой друг Российской Федерации. Мы дружим с Венесуэлой, мы любим эту страну и граждан этой страны. И Дипломатическая академия стремится вносить свой вклад в укрепление связи с Венесуэлой. Estimados damas, caballeros, compañeros, colegas, del nombre de la Academia Diplomática quisiera dar la bienvenida aquí al señor presidente de la Asamblea Nacional de la República Bolivariana de Venezuela, el señor Diosdado Cabello. Quisiera dar igualmente la bienvenida al señor extraordinario y plenipotenciario de la República Bolivariana de Venezuela en la Federación de Rusia, su esposa, también al representante del Ministerio de Relaciones Exteriores de la Federación de Rusia, el señor Alexander Shetinin, a todos los invitados. Como bien saben, Venezuela es un gran amigo de la Federación de Rusia, un país amigo, un país que amamos todos. Lo que es la Academia Diplomática, intentamos hacer nuestra pequeña aportación en la causa común del fortalecimiento de las relaciones con este país, con Venezuela. Я уже сказал, что Дипломатическая академия стремится вносить свой вклад в укрепление сотрудничества и дружбы с Венесуэлой, с народом Венесуэлы. И в этой связи я хочу напомнить то обстоятельство, что в 2001 году ученый совет Дипломатической академии присвоил звание почет-доктора Дипломатической академии президенту Уго Чавесу. Ya mencioné que la Academia Diplomática está haciendo su aportación en el fortalecimiento de la cooperación y la amistad con Venezuela. Siguiendo esta línea, quisiera de Venezuela y del pueblo venezolano. Siguiendo esta línea, quisiera recordarles que en el año 2001 la Academia Diplomática le confirió al comandante Chávez el grado de doctor honoris causa. Президент Чавес выступил с великолепной речью, которая продолжалась 2,5 часа. И мы с огромным интересом и удовольствием эту речь слушали. El comandante Chávez hizo un discurso que duró 2 horas, un excelente discurso, discurso de 2 horas y media. Lo escuchamos con mucho interés. После того, как президент Чавес был избран почетным доктором, мы вывесили его портрет, он висит в холле. Наверное, все, кто сюда входил, видел этот портрет. Después de que fue nombrado doctor honoris causa, nosotros expusimos su retrato en el hall de esta academia. Seguramente todos ustedes vieron ese retrato. У нас более 40 почетных докторов Дипломатической академии. Но мы, я, наверное, не погрешу против истины, скажу, что мы особенно гордимся тем, что президент Чавес почетный доктор. Tenemos más de 40 doctores honoris causa de la academia, pero también tenemos un orgullo especial en que precisamente sea el comandante Chávez uno de ellos. И этот факт, то, что президент Чавес наш почетный доктор, помогает нашему, я бы сказал, престижу,
любой человек, который заходит в дипломатическую академию, подходит к этой галерее почетных докторов, как только увидит портрет президента Чавеса, сразу говорит: «О, у вас почетный доктор президент Чавес». También nos ayuda mucho para, sirve mucho para el prestigio de nuestro centro docente, el hecho de que tengamos su retrato. Toda persona que llega a la exposición ve este retrato y dice: bueno, ustedes lo tienen, es un centro docente de mucho renombre, es muy importante para nosotros. Прошло 12 лет, и у нас снова высокий гость, выдающийся представитель Венесуэлы. Pasaron 12 años y otra vez aquí tenemos un alto invitado de la República de Bolivariana de Venezuela. Целых 12 лет мы с нетерпением ждали этого момента. Наконец он наступил. 12 años han tenido que pasar hasta que se realice este evento. Перед тем, как предоставить слово господину Кабелия, я хотел бы напомнить некоторые факты из его очень богатой и блестящей биографии. Antes de pasar la palabra al señor presidente de la Asamblea Nacional, Diosdado Cabello, quisiera recordarles algunos hechos de su vida rica, de su hoja de vida excelente y rica de contenido. Господин Кабелия в 1987 году с отличием окончил военную академию Венесуэлы. En el año 1987, con mucho éxito, se graduó de la Academia Militar de Venezuela. В 1993 году окончил Политехнический институт вооруженных сил Венесуэлы. En el año 93 se graduó de la Universidad Politécnica de Fuerzas Armadas de Venezuela. Затем продолжил свое образование в Католическом университете имени Андреса Бельо. Después prosiguió sus estudios en la Universidad Católica Andrés Bello. В 1999-2001 годах господин Кабелия являлся генеральным директором Национальной комиссии по телекоммуникациям. En los años 1999-2001 director desempeñó como director general de la Comisión Nacional de la Televisión. В 2000 году был избран президентом Андского сообщества государственных организаций в области телекоммуникаций. En el año 2000 fue nombrado como presidente de la Comunidad Andina de Organizaciones Estatales para Telecomunicaciones. В 2001-2002 годах он руководитель аппарата президента Венесуэлы в ранге министра. En los años 2001-2002 dirige el aparato, el despacho del presidente de la República teniendo el rango de ministro de su gabinete. В 2002 году господин Кабелия становится вице-президентом Венесуэлы. En 2002 se convierte en vicepresidente de la República. Далее он занимает посты министра внутренних дел и юстиции. Después ocupa los cargos del ministro del Interior y de Justicia. Министра инфраструктурных объектов. Ministro de Infraestructura. Далее губернатор становится губернатором второго по численности населения штата Миранда. Llega a ser gobernador del estado de, que ocupa segundo lugar según la población del estado Miranda. Затем министр становится министром общественных работ и жилищного строительства. También ministro de obra pública y de vivienda. С 2010 года. A partir del año 2010. Депутат Национальной Ассамблеи. Es diputado de la Asamblea Nacional. Руководитель постоянной комиссии по административно-служебным вопросам. Para temas administrativos. В декабре 2011 года назначается первым заместителем председателя Единой социалистической партии Венесуэлы.
6 января 2012 года приведен к присяге в качестве председателя Национальной ассамблеи Венесуэлы. El 6 de enero del año 2012 tomó posesión como presidente de la Asamblea Nacional de la República Bolivariana de Venezuela. 5 января сего года переизбран на этот пост. El 5 de enero del año 2013 es reelegido en el mismo cargo. Вот такая впечатляющая биография. Я, господин Кабелли, надеюсь, что я Esta es la trayectoria, una trayectoria muy impresionante, не упустил каких-то важных Espero ветв вашей биографии. Que no haya dejado pasar hechos importantes sin notarlos. А сейчас я хотел Y ahora lo que quisiera hacer попросить вас выступить перед нами. Es pedirle И насколько вы мне сказали, вы не будете ante nosotros, говорить 2,5 часа, dicho, а no va, su discurso no va a durar 2 horas y media. Как я понял, минут 20-30. Si entiendo bien, será apenas 20-30 minutos. И после этого вы, насколько я также después, понял, вы готовы si entiendo ответить bien, на наши вопросы. Dispuesto a dar un turno de preguntas. Пожалуйста. Por favor. Bueno, buenas tardes a todas, a todos. Добрый день всем дамам и господам. Agradeciéndole primero al gobierno de la Federación Rusa por todas las atenciones en esta nuestra visita oficial. Прежде всего хотел бы поблагодарить российское правительство за все внимание, которое было нам оказано во время этого первого моего официального визита. Y además agradecerle pues a esta distinguida casa de estudio y a sus autoridades permitirnos estar acá. А также поблагодарить руководство этого престижного учебного заведения за то, что нас принимают здесь. Y a todas y a todos ustedes que nos acompañan en este momento. Благодарю вас всех за присутствие, за то, что вы пришли сегодня на это мероприятие вместе с нами. Nos acompaña además el rector de la Academia Diplomática del Ministerio de Asuntos Exteriores de la Federación Rusa, el señor Yevgeny Petrovich, y a los demás miembros de esta distinguida casa de estudio. Особая благодарность ректору этой дипломатической академии Министерства иностранных дел и всем преподавателям этого учебного заведения. El embajador de la República Bolivariana de Venezuela en la Federación Rusa, señor Juan Vicente Paredes Torrealba. Послу Боливарианской Республики Венесуэла в Российской Федерации Хуану Висенте Торреальба. Embajadores, encargados de negocios, agregados militares y demás miembros de las misiones diplomáticas acreditadas en la Federación Rusa. Благодарю всех послов, временных поверенных делах, военных атташе, латиноамериканских стран, аккредитованных в Российской Федерации. Excelentísimos embajadores de los países miembros de la CELAC, UNASUR, MERCOSUR y ALBA. Уважаемые послы, члены объединения латиноамериканских стран, таких как СГЛАК, УНАСУР и АЛЬБА. Los distinguidos miembros del Consejo de la Federación de Rusia y de la Duma Estadal. Уважаемых членов Совета Федерации Российской Федерации. Representantes de los ministerios, agencias federales y demás organizaciones gubernamentales de la Federación Rusa. Представители Министерства иностранных дел и других государственных учреждений Российской Федерации. Representantes de las instituciones educativas, científicas y culturales. Представители учебных, культурных заведений России. Representantes de los medios de comunicación social, estudiantes, distinguidos señoras y señores. Muchísimas gracias. Представители средств массовой информации, студентов, всех дам, всем дамам и господам, большое спасибо. Nos han pedido que hablemos sobre el legado del comandante Hugo Chávez para Venezuela, para Sudamérica y también para el mundo. Меня просили рассказать о том наследии, которое оставил командант Уго Чавес Венесуэле и всему миру. En verdad es complicado hablar del legado del comandante Chávez en 30 minutos. Действительно сложно будет поговорить об этом всего за 30 минут о наследии команданта Чавеса. Es bueno saber que La aparición del comandante Chávez en la política venezolana y de América. Следует вспомнить о том моменте, когда командант Чавес появился на политической сцене Венесуэлы и Латинской Америки. Ocurre por la vía de una rebelión militar en el año 92.
Все это произошло в результате после военного переворота, после восстания 1992 года. Un grupo de jóvenes oficiales. Группа молодых офицеров. Estuvimos con el comandante Hugo Chávez. Мы были вместе с командантом Уго Чавесом. Luego estuvimos un buen tiempo en prisión. Потом долгое время мы находились в тюрьме. Juzgados por el delito de rebelión militar. Нас обвиняли в военном перевороте. Sin embargo, habría que aclarar cuál era la circunstancia de Venezuela en ese momento. Но надо было бы разъяснить, в каких обстоятельствах жила Венесуэла в это время. Un país total y absolutamente en decadencia. Страна находилась в полном упадке. Consecuencia de un pacto de élites y de grupos políticos. В результате пакта, заключенного между представителями элит и политических групп. Que durante 40 años se repartieron el país. Которые в течение 40 лет делили между собой страну. Y ellos hicieron un pacto de no agresión. И они заключили такой пакт, который не предполагал агрессии. Una corrupción galopante. Это была совершенно невероятная коррупция. Inflación. Инфляция. Descomposición moral del país. Моральный упадок в стране. Bueno, nos llevó a nosotros, encabezados por el comandante Chávez, a esa rebelión de la juventud militar. Поэтому во главе с командантом Чавесом молодежь вооруженных сил пришла к необходимости подняться на восстание. Luego de salir de prisión, comenzamos a darle la vuelta al país, a Venezuela. После того, как мы вышли из тюрьмы, мы начали поездки по стране. A explicar las razones y las causas de una rebelión militar. Объясняя причины и мотивы нашего восстания, военного восстания. Y explicarle al país y al pueblo cuál era el proyecto nacionalista, el proyecto bolivariano que encarnaba esa rebelión. Объясняя стране и народу, каковы были причины нашего подъема и что это за проект боливарианского подъема, боливарианской революции, который мы хотели бы применить. Del año 92 al 98. С 1992 по 1998 год hicimos ese recorrido por todo el país. Мы продолжали постоянные поездки по стране. Y a finales del 98, contra todos los pronósticos, и в конце 1998 года, несмотря на все прогнозы, el presidente Chávez va a unas elecciones, президент Чавес представил свою кандидатуру на выборах y gana estas elecciones nacionales. И выиграл эти национальные выборы. Para la presidencia de la República, los partidos que firmaron el pacto llamado de punto fijo. Выиграл эти выборы, став президентом страны, соперничая и победив перед теми партиями, которые заключили так называемый договор punto fijo. Venezuela era un país donde nadie asumía responsabilidades. Венесуэла была страна, в которой никто не хотел брать на себя ответственность. El comandante Chávez el 4 de febrero del 92. 4 февраля 1992 года командант Чавес. Le dieron la palabra por 49 segundos. Ему дали всего возможность выступить в течение 49 секунд. Y lo primero que dijo era que asumía la responsabilidad de lo que estaba ocurriendo en esa rebelión militar. И первое, что он сказал, я беру на себя ответственность за то, что произошло во время этого вооруженного восстания. Creo que ahí comenzó el legado del comandante Chávez. Вот отсюда и началось наследие команданта Чавеса. Un país donde nadie asumía responsabilidades, alguien comenzaba a asumirla. Страна, в которой никто не хотел брать на себя ответственность, вдруг появляется человек, командант Чавес, который взял на себя ответственность. Y se convirtió en una esperanza para los más pobres de un país rico. И он превратился в надежду для тех самых бедных людей в богатой стране. Venezuela siempre ha estado entre los primeros países en reservas y producción de petróleo del mundo. Венесуэла всегда считалась одной из стран, которые обладают самыми большими запасами нефти в мире. Pero para el año 92 la pobreza estaba alrededor del 80%.
Но в 1992 году около 80% населения жило в крайней бедности. Surge el comandante Chávez y se genera una esperanza en el pueblo. Возникает фигура команданта Чавеса, и народ получил надежду. Vamos a las elecciones, ganamos. Мы пошли на выборы, мы их выиграли. Y comenzó de inmediato. И немедленно. Contra nuestro gobierno. Против нашего правительства. Un proceso conspirativo de sectores opositores. Начался процесс конспирации оппозиционных слоев населения. Que tiene su punto culminante el 11 de abril del año 2002. Который завершился 11 апреля 2002 года. Cuando ocurre un golpe de Estado en Venezuela. Когда в Венесуэле произошел государственный переворот. Ya hace eso 11 años. С тех пор прошло уже 11 лет. Golpe de Estado donde participó activamente los sectores de mayores recursos en Venezuela. Это был государственный переворот, в котором приняли участие самые обеспеченные слои населения Венесуэлы. Y de manera protagónica el gobierno de Estados Unidos por la vía de su embajador. Ведущую роль в этом перевороте сыграло правительство Соединенных Штатов, а на месте этим занимался посол Соединенных Штатов в Каракасе. Hubo otras embajadas de países en teoría amigos que participaron, y lo digo responsablemente, la embajada de España en Venezuela. В этом перевороте также активно принимали участие три посольства недружественных нам стран, в частности посольство Испании. Y un golpe de Estado donde asumió un representante de los de las cámaras empresariales venezolanas. В результате этого государственного переворота во главе встал председатель торговой палаты, палаты предпринимателей Венесуэлы. Apenas duró 47 horas. Который находился у власти в течение 47 часов. Otro legado de Chávez. Surgió un milagro de una unidad del pueblo, fuerza armada. Еще одно наследие Чавеса проявилось в том, что немедленно образовалось единство между народом и вооруженными силами. El pueblo salió a la calle. Народ вышел на улицы. A exigir que regresara el presidente Chávez. Требуя возвращения президента Чавеса. Y la fuerza armada, en su mayoría, salió a apoyar al pueblo. И вооруженные силы в своем большинстве также вышли, чтобы поддержать народ. Preguntarán algunos por qué le dieron un golpe de Estado al comandante Chávez. Некоторые могут задать вопрос, почему президенту Чавесу был совершен этот государственный переворот. En Venezuela todo aquel presidente que ha defendido los intereses venezolanos sobre el petróleo. В Венесуэле любой президент, который защищал национальные интересы, особенно интересы, связанные с производством нефти, inmediatamente es derrocado. Немедленно свергался. El petróleo venezolano sirvió durante algo más de 100 años. Венесуэльская нефть в течение более 100 лет para que otros países tuviesen mucha riqueza. Служила для того, чтобы обогащались другие страны. Pongo un sencillo ejemplo. Я приведу вам простой пример. Las empresas norteamericanas que operaban en Venezuela. Американские предприятия, которые работали в Венесуэле. Empresas petroleras. Я имею в виду нефтяные предприятия. De cada 100 dólares. Из каждых 100 долларов. Le entregaban un dólar a Venezuela. В Венесуэле оставляли всего один доллар. Y ellos se quedaban con 99. А 99 долларов шло им. Y el petróleo que producía Venezuela por cuenta propia. А нефть, которую Венесуэла добывала за свой счет. Estamos obligados a vendérselo a Estados Unidos. Мы были вынуждены продавать Соединенным Штатам. Además con descuento. Кроме того, еще и со скидкой. El comandante Chávez tomó una decisión firme. Comandante Chávez принял твердое решение. De revisar todos los convenios petroleros. Пересмотреть все эти нефтяные соглашения. Y por eso le dan un golpe de Estado.
И отсюда государственный переворот, который был совершен. Otro ejemplo, la reserva de petróleo más grande del mundo está en Venezuela. Еще один пример. Самые крупные залежи нефти в Венесуэле. La faja petrolífera del Orinoco. Находится в поясе реки Ориноко. Fue negociada con Estados Unidos y otros países. Были проведены переговоры о разработке этого шельфа Соединенными Штатами. Como faja bituminosa. И переговоры шли на основе того, что якобы это не нефть, а битум. Le vendieron, es decir, le vendieron, vendían ese petróleo a precio de carbón. Поэтому эта нефть продавалась по цене угля. El comandante Chávez revisó todas esas decisiones. Comandante Chávez пересмотрел все эти решения. Y era muy fácil suponer que iban a intentar derrocarlo. Было легко предположить, что после этого, конечно, его будут свергать. Así lo hicieron, pero el pueblo lo regresó al poder. Они это и сделали, но народ принял другое решение, и он смог вернуться. Y creemos que a partir de allí se inició una gran avanzada política. Думаю, что начиная с этого момента мы начали крупное политическое наступление. De integración regional. Региональной интеграции. Para luchar contra estas actitudes. Чтобы бороться против такого рода отношений. De derrocar gobierno. Когда свергаются правительства. En una región donde antes los golpes de Estado se daban cada año. В таком регионе, где государственные перевороты совершались ранее почти каждый год. Así surge la UNASUR. Таким образом возникла UNASUR. Unión de Naciones Suramericanas, la CELAC. Союз южноамериканских государств, СГЛАК. Todos los países de América Latina y el Caribe sin Estados Unidos ni Canadá. В котором объединились все страны Латинской Америки и Карибского бассейна без Соединенных Штатов и Канады. Surge el ALBA o la ALBA. Возникает ALBA. Son Bolivia, Cuba, Venezuela, Nicaragua en principio y luego Ecuador. В которую входят Куба, Никарагуа, Боливия в начале, а затем и Эквадор, Венесуэла, конечно. Surge Petrocaribe. Возникает организация Petrocaribe. Como una forma de ayudar con el petróleo venezolano a todos los países caribeños y no caribeños, algunos inclusive no caribeños se han sumado a Petrocaribe. Эта организация была создана для того, чтобы помогать поставками нефти в основном карибским странам, и не только карибским странам, которые потом присоединились к этой организации Petrocaribe. Creemos que es otro legado al comandante Chávez, porque todas estas iniciativas de integración son propias y originadas e impulsadas por el comandante Chávez. Мы считаем, что это тоже наследие команданта Чавеса, потому что все эти инициативы ему принадлежат, они получили импульс, стимул благодаря нему. Все это является наследием команданта Чавеса. En Venezuela podemos hablar de eso en términos regionales, pero internamente en Venezuela estaba privatizada cuando llegó el comandante Chávez la educación. Это когда мы говорим о региональном интеграции, но внутри страны, например, до прихода команданта Чавеса образование было приватизировано. La salud. Здравоохранение. Todo el sistema eléctrico. Вся система электроснабжения. Las siderúrgicas del Estado. Que antes eran del Estado. Государственное производство черной металлургии. Y estaban a punto de vender PDVSA. И почти что продавали уже главную компанию по производству нефти ПДВСА. Hubo un proceso de reversión de todas esas privatizaciones. Пришлось провести процесс обратной деприватизации всех этих ранее приватизированных предприятий, секторов экономики. Se inició un proceso de alfabetización de todos los venezolanos que no sabían leer y escribir. Начался процесс ликвидации безграмотности во всей стране. Y en apenas dos años fue declarada Venezuela país libre de analfabetismo. Y чуть едва ли за два года Венесуэла была провозглашена страной, в которой нет неграмотных. 1,800,000 personas fueron alfabetizadas. 1,200,000 человек были получили возможность обучиться грамоте. Entre otras cosas, gracias al apoyo del hermano país de Cuba. В том числе в этом процессе нам помогла братская помощь народа Кубы.
La gente en Venezuela dejaba de estudiar, concluía por de mucho esfuerzo el bachillerato. Венесуэле требовались большие усилия для того, чтобы посадить людей учиться. Y se crearon formas de estudio alternativas a las que ya existían. Были созданы новые альтернативные формы обучения. Igual ocurrió con el sistema de salud. Также был дан новый импульс системе здравоохранения. Todos los barrios y pueblos de Venezuela pudieron contar con salud gratuita. Все кварталы, все маленькие городки и поселки Венесуэлы получили возможность бесплатного здравоохранения. Gracias también al apoyo de Cuba por la vía de la integración del ALBA. Также благодаря помощи Кубы через интеграционные процессы в объединении ALBA. Cuando el presidente Chávez llegó al gobierno había apenas 300.000 personas pensionadas, personas adultas, mayores. Когда президент Чавес пришел к власти, всего 300 тысяч человек в Венесуэле пользовались пенсионным обеспечением. En 14 años de revolución llegamos a 3 millones ya. За 14 лет революции теперь их уже 3 миллиона. De manera que el comandante Chávez, otro de sus legados en su gobierno, se ocupó de el más pobre, del más necesitado. Поэтому одним из наследий президента Чавеса являются все эти блага, которые получили самые бедные, самые нуждающиеся в стране. Del olvidado de todos los siglos. Те, о которых забывали в течение многих столетий. Por eso nadie puede extrañar que con el fallecimiento del comandante en el mes de marzo, el pueblo venezolano salió a la calle en una manifestación extraordinaria de amor. Поэтому, конечно, когда 5 марта случилась кончина президента Чавеса, народ вышел на улицы в невероятном проявлении любви и сожаления. No solo venezolanos, salieron caravanas hasta de Ecuador, de Bolivia, de Colombia, de Perú. Y это были люди, на улицы вышли люди не только в Венесуэле, это и в Боливии, и в Эквадоре, в Перу. Por tierra acompañar al presidente Chávez y acompañar al pueblo de Venezuela en esos días tan dolorosos para nosotros. Они проявляли свою солидарность с нами в эти такие тяжкие для нас дни. Y debemos decir que esto fue solo en 14 años. А все это произошло всего за 14 лет. Sacamos del 98 al 2012. С 1998 по 2012 год. Y en esos 14 años, con una prensa, medios de comunicación en manos de los sectores poderosos desde el punto de vista económico y de los adversarios políticos. Следует также учитывать, что в эти 14 лет средства массовой информации и печать находились в руках мощных и оппозиционных нам секторов. El presidente Chávez fue acusado de muchísimas cosas. В чем только не обвиняли президента Чавеса? De dictador hacia abajo cualquier acusación. Его называли диктатором и еще целый ряд разных обвинений бросали ему. Pero ahí viene otro legado del comandante Chávez. И тут мы говорим еще об одном наследии команданта Чавеса. En esos 14 años hubo 17 elecciones en Venezuela. За эти 14 лет в Венесуэле было 17 различных выборов. De las cuales la revolución obtuvo el triunfo en 16 de ellas. В 16 из них революция победила. Perdimos el referéndum en la reforma constitucional. Мы проиграли только один референдум по конституционной реформе. Y el presidente Chávez inmediatamente reconoció el triunfo de la oposición. И президент Чавес немедленно признал победу оппозиции. El pueblo venezolano comenzó a aprender a opinar y a ser protagonista. Народ Венесуэлы научился высказывать свое мнение, научился быть главным в этих процессах. Difícilmente eso tenga vuelta atrás. Вряд ли возможен теперь поворот назад. Venezuela es en este momento una población
o está constituida por una población altamente politizada. Венесуэла сегодня представляет собой очень политизированное население. Las constituciones en Venezuela eran letra muerta. Раньше конституция в Венесуэле была мертвым письмом. Gracias al comandante Chávez. Благодаря команданте Чавесу. La constitución él convocó una asamblea nacional constituyente en el año 99. В 1999 году она была принята Конституционной Ассамблеей. Surgió una nueva constitución. Возникла новая конституция. Que es el arma principal del pueblo más pobre. Которая является главной душой самого бедного слоя страны. El presidente Chávez enamoró al pueblo de Venezuela. Президент Чавес сумел влюбить в себя народ Венесуэлы. En un momento que la política más bien generaba en Venezuela mucho desconsuelo. В тот момент, когда политика вызывала у народа большое сожаление, разочарование. Desconsuelo y desamor. Отсутствие какой-либо привязанности к политикам и к тому, что они делают. Sin embargo, el comandante Chávez fue capaz de enamorar a un pueblo. Президенту Чавесу удалось, наоборот, вызвать чувство любви. Se enfermó. Он заболел. Y comenzó un largo tratamiento. Начался долгий процесс лечения. Doloroso tratamiento para él y para los que estábamos con él allí y para el pueblo. Это был очень тяжкий процесс лечения для него, для его близких друзей, для народа Венесуэлы. Y en situación de convalecencia. И в этот процесс выздоровления. Por el gran amor que sentía por su pueblo, fue capaz de irse de Cuba a Venezuela el 8 de diciembre. Из-за той большой любви, которую он чувствовал своему народу, он смог, несмотря на свое тяжкое состояние, 8 декабря вернуться в Венесуэлу с Кубы. Con todos sus dolores a cuesta, con toda la enfermedad en un grado extremadamente avanzado, se fue a Venezuela a hablarle al pueblo. Несмотря на тяжелейшее состояние, несмотря на сильнейшие боли, которые он переживал, он смог вернуться на Венесуэлу с Кубы для того, чтобы обратиться к народу. A explicarle al pueblo la reaparición de la enfermedad. Объяснив народу о том, что болезнь его возникла снова. Y el tratamiento que iba a ser sometido. И что ему предстоит продолжение лечения. Pero también a pedirle al pueblo mucha unidad. И он попросил народ быть сплоченным. Mucha firmeza. Быть очень твердым. Porque presentía al presidente que sin él pudieran ocurrir muchas situaciones violentas en Venezuela. Потому что президент предчувствовал, что без него в Венесуэле могут сложиться серьезные проблемы с насилием. Allí dijo, entre otras cosas, que si algo le ocurría, se refería obviamente a su fallecimiento. Он даже сказал, что если что-то произойдет, он ссылался, конечно, на свою кончину. El compañero Nicolás Maduro fuese nuestro candidato presidencial. А чтобы кандидатом президента был избран товарищ Николас Мадуро. Y no se equivocó el comandante Chávez. И командант Чавес не ошибся. Ni en designar a Maduro, ni en sospechar que situaciones de violencia iban a llegar a Venezuela. Он не ошибся ни в том, что он предложил кандидатуру Николаса Мадуро на этот пост, ни в том, что в Венесуэле могут возникнуть проблемы с насилием. Luego de unas elecciones el 14 de abril. После выборов 14 апреля. Apenas un mes después de fallecido. Которые произошли всего лишь через месяц после его кончины. El compañero Nicolás gana las elecciones. Товарищ Николас выиграл выборы. Y la oposición venezolana se desboca en hechos de violencia. А венесуэльская оппозиция применила насилие. Que ocasionó la muerte de 11 compañeros venezolanos. Которая привела к кончине, к гибели 11 венесуэльцев. Entre ellos dos niños.
среди них двое детей. Que estaban con sus padres celebrando el triunfo del compañero Nicolás. Они вместе со своими родителями праздновали победу товарища Николаса. Fueron asesinados por grupos violentos de la oposición. Они были убиты вооруженными насильственными группами оппозиции. Por eso tenía razón el presidente Chávez cuando vino el 8 de diciembre a hablar con nuestro país. Поэтому президент Чавес был прав, когда он обратился к народу и говорил об этом 8 декабря. Ahora con su muerte en Venezuela se nos ocasionó un gran problema. После его смерти Венесуэла встала перед серьезной проблемой. No es fácil sustituir a alguien como el comandante Chávez. Нелегко заменить такого человека, как comandante Chávez. Pero no solo en Venezuela también, sino en la región, en Sudamérica. Но речь идет не только о Венесуэле. Это переживал весь регион, вся Южная Америка. Incluimos al Caribe también allí. Я думаю, надо включить сюда и Карибский регион. La presencia del comandante era garantía de unidad de los pueblos y de los gobiernos. Присутствие comandante было гарантией единства и народов, и правительств. Y allí tenemos extraordinarios presidentes. У нас есть там великолепные президенты. Pero ellos mismos están conscientes que sin Chávez no es lo mismo. Но и они также признают, что без Чавеса все по-другому. Que el problema con la desaparición física del comandante no solo es en Venezuela, sino en la región. Поэтому физическое исчезновение президента Чавеса переживает не только Венесуэла, но и весь регион. Y siguen en la región vientos de no respeto a la soberanía, no respeto a la independencia de los pueblos. И в регионе продолжаются проявления неуважения к суверенитету, к независимости народов. Entendiendo que durante muchos años Latinoamérica fue considerada por el gobierno de Estados Unidos como su patio trasero. Понимая, что в течение многих лет Южная Америка считалась задним двориком Соединенных Штатов. Es arrogancia, es prepotencia. Это наглость, это высокомерие. Recientemente el presidente Maduro iba para la ONU. Недавно президент Мадуро направлялся в ООН. Previo un viaje pasaba por China y luego a la ONU. Он сначала летел в Китай, а потом собирался в ООН. Y el gobierno de Estados Unidos impidió, o negó, mejor dicho, el permiso para sobrevolar por un espacio aéreo que no es de Estados Unidos, es de Puerto Rico. И правительство Соединенных Штатов не позволило, вернее, даже сказать, запретило ему пролет на территории, которая не является территорией Соединенных Штатов, это территория Пуэрто-Рико. Es Venezuela, en verdad, un territorio apetecido. Венесуэла, конечно, лакомый кусочек для Соединенных Штатов. Por sus grandes riquezas, por su ubicación geográfica. Из-за больших запасов нефти, из-за своего географического положения. Por quienes quisieran apoderarse de esa riqueza. Они бы хотели захватить эти богатства. Creo que allí está otro legado del comandante Chávez. И здесь мы имеем дело с еще одним наследием comandante Chávez. El sentimiento en nuestro pueblo. Чувство нашего народа. De que definitivamente somos libres. Заключается в том, что мы наконец-то свободны. Que somos independientes. Мы независимы. Que no vamos a aceptar que ningún país del mundo. И мы считаем, что ни в одной стране мира. Por muy potencia que sea o por muy grande que se considere. Какой бы мощной, какой бы большой и великой она себя не считала. Pueda intervenir en los asuntos internos nuestros. Не может такая страна вмешиваться в наши внутренние дела. Esta misma semana, на этой прямо неделе fueron expulsados tres diplomáticos norteamericanos. Мы изгнали из страны трех американских дипломатов. Por participar en reuniones conspirativas, поскольку они участвовали в конспиративных сходках con miembros de la oposición venezolana para colapsar el sistema eléctrico nacional. С членами оппозиции Венесуэлы для того, чтобы саботировать снабжение электроэнергии.
в Венесуэле. La respuesta de ellos es que iban a seguir haciéndolo, no importaba que votaran uno, el que fuera, iba a hacer lo mismo. Ответ мы получили такой: независимо от того, что изгнали этих трех, американцы будут продолжать действовать, на их место придут другие, которые будут делать то же самое. De manera que no han sido fáciles estos 14 años. Действительно, эти 14 лет были нелегкими. Y quizás lo más importante del legado del compañero Hugo Chávez a los venezolanos. И, возможно, самым большим наследием товарища Уго Чавеса для венесуэльцев tiene que ver con la decisión inquebrantable, является то, что связано с неукоснительным решением y firme, и очень твердым решением de defender todo y todos y cada uno de los logros alcanzados por nuestro pueblo en estos 14 años. Защищать все и каждое из тех достижений, которые мы добились за эти 14 лет. Logros que van más allá lo político, están en lo social. Эти достижения касаются не только политической, но и социальной сферы. Conscientes que lo que ocurre en Venezuela, мы понимаем, что то, что происходит в Венесуэле, puede afectar considerablemente, может серьезно затронуть интересы al resto de los países en Sudamérica. А других южноамериканских стран. Nosotros vamos a seguir adelante, el gobierno del compañero Nicolás Maduro. Мы будем идти вперед, правительство во главе с товарищем Николасом Мадуро. Con la diversificación de nuestras relaciones con otros países del mundo. Мы будем продолжать развивать наши отношения с различными странами мира. Lo cual es otro legado del comandante Chávez. И это еще одно наследие команданта Чавеса. En Venezuela, por ejemplo, hace 15 años, например, 15 лет назад в Венесуэле, cuando hablaban de Rusia, era para meternos miedo. Когда говорили о России, это вызывало страх. Y de la antigua Unión Soviética, peor. И еще хуже, конечно, когда говорили о бывшем Советском Союзе. Los que estudiamos en academias militares era la hipótesis de guerra. La invasión para nosotros. Мы, те, кто учились в военной академии, ассоциировали эти названия этих стран с военным вмешательством, с агрессией. Con China no había relaciones. С Китаем у нас не было отношений. Con Irán. Ни с Ираном. Pensar que Venezuela iba a tener una posición digna de pedir la paz del mundo y que no se bombardeara Siria en otras épocas, imposible. Было невозможно представить себе Венесуэлу, которая выступала бы с требованием мира и не бомбардировок Сирии. Мы решили, товарищ Мадуро, todos los que lo acompañamos a él en este gobierno, и все, кто работает вместе с ним в этом правительстве, que vamos a luchar por la paz de nuestro país. Что мы будем бороться за мир в наших странах. Que estamos seguros en la paz de Sudamérica. Мы уверены в том, что Южная Америка должна жить в мире. Sabemos que no es pequeño el enemigo al cual nos enfrentamos. Мы знаем, что враг, с которым мы сталкиваемся, весьма немал. Pero ante la arrogancia imperial, la dignidad de un pueblo. Но мы противопоставим имперской наглости достоинство народа. Bueno, perdóneme, no, ya voy casi, ya pasé media hora. По-моему, говорю уже больше получаса. En términos generales. В целом. Un resumen bien, diría, condensado de lo que ha ocurrido en Venezuela en estos 14 años. Я рассказал вам в такой краткой, сжатой манере то, что произошло в Венесуэле за эти 14 лет. Invito a todos, porque muchas veces si se lee lo que dicen los grandes medios de Venezuela, ahí no está la verdad. Я приглашаю всех вас, поскольку в средствах массовой информации то, что можно прочесть о Венесуэле, это не всегда правда. La verdad está en la calle con el pueblo que recibe atención médica, que ahora estudia. Надо увидеть на улицах тот народ, который сегодня получает бесплатную медицинскую помощь, который учится.
con la familia que ahora tiene vivienda. Семьи, которые получили жилье. Con el viejito que ahora está pensionado. Старики, которые получают пенсию. Con quien pasó 20 años sin estudiar y ahora está terminando una carrera universitaria. Те, кто в течение 20 лет не могли получить образование, а сегодня заканчивают университеты. La verdad está con quien no sabía leer ни escribir y ahora sabe leer y escribir. Правда с теми, кто раньше не умел ни читать, ни писать, а теперь умеет это делать. La verdad está en nuestros soldados, hombres y mujeres. А правда с нашими солдатами, мужчинами и женщинами. Yo le decía a alguien que hace, éramos cadetes hace 20, 25 años atrás, no un poco más, un poco más. 20 или 25 лет назад это было не так. И los desfiles militares de los tanques iban en unas gandolas, no rodaban. Военные парады, которые проводились в Венесуэле, у нас были танки, которые сами не ездили, они на подставках ездили у нас. Compramos unos aviones a Estados Unidos F-16 y ellos mismos prohibieron la venta de repuestos. Мы покупали самолеты F-16 в Соединенных Штатах, и они не летали, потому что они нам не продавали запасные части. Así se imponen. Así. Это все было всего каких-то 25 лет назад. Pero el comandante Chávez le salió allá en nuestro país, decimos, respondón. Но командант Чавес решил все это поменять. Y buscó apoyo en otros países como Rusia, como China. И он нашел поддержку в таких странах, как Россия и Китай. Y ahí vamos, poco a poco, con mucha dignidad, a definitivamente seguir siendo libre. И вот так мы продвигаемся вперед, понемногу, стараемся выжить, стараемся продолжить то, что было сделано. No hablo más. Больше не говорю. Последний раз мы слышали такие аплодисменты, когда здесь выступал президент Уго Чавес. La última vez que escuchamos aplausos tan numerosos fue cuando intervino el comandante Chávez. Господин Кабале, разрешите поблагодарить вас. Я уверен, что я выражаю мнение всех присутствующих. Esos son por él. Permítame agradecerlo. Espero expresar con esto la opinión de todos aquí presentes. За ваш всесторонний, глубокий, muchas gracias. Вдохновенный, эмоциональный анализ жизни и деятельности Уго Чавеса, его наследия и нынешних задач, которые стоят перед Венесуэлой и народом Венесуэлы. Muchas gracias por este análisis tan multifacético, tan emocionado, tan profundo de la vida, obra, del legado de Hugo Chávez y de las tareas que están delante del país. Мы хотим обратиться к вам, господин Кабелле, с разрешением, señor Cabello, опубликовать, pidiendo permiso para publicar, текст вашего выступления, el texto de su intervención, в нашем главном издании, en nuestro boletín principal. Дипломатическая академия издает ежегодник. Он называется «Дипломатический ежегодник». Una publicación que se llama el Anuario Diplomático. И в нем мы публикуем выступления руководителей российского государства. En él se publican las intervenciones выдающихся политиков, ученых, журналистов, eminentes políticos, periodistas, líderes de estados, России и других государств. De Rusia y de otros estados. Если вы нам позволите, мы опубликуем в очередном. Si nos da el permiso, en la próxima edición, издание, publicaríamos su discurso. Спасибо. А сейчас, muchas gracias. Ahora, еще раз хочу сказать, мы поняли вас так, что вы готовы ответить на наши вопросы. Si entiendo bien, usted está dispuesto a responder, a contestar nuestras preguntas. Если вы не возражаете, отведем на вопросы минут 20. Si no tiene nada en contra, podríamos disponer unos 20 minutos para este formato.
поскольку нам предстоят еще некоторые мероприятия в рамках Porque aún tenemos algunas actividades, me parece oportuno este formato. Значит, если вы согласны, первое. Está de acuerdo, bien. La primera pregunta. А, не, вот уже. Buenas tardes. Анатолий Курманаев, корреспондент агенции Bloomberg in Caracas. Usted regresa a Venezuela el sábado para empezar proceso de ley habilitante para el presidente Nicolás Maduro. ¿Qué día exactamente va a empezar este proceso y cómo ustedes van a tener la mayoría necesaria para lograr sus objetivos? Это корреспондент, я так понимаю, в Каракасе, спрашивает у господина Кавелли, он возвращается в Венесуэлу 5 октября в субботу и начнет работать с президентом Николасом Мадуро. В чем будет заключаться этот процесс работы? Gracias. Es más una pregunta de lo actual de Venezuela, ¿no? Это очень актуальный для Венесуэлы вопрос. Primero quiero aclarar que las leyes habilitantes están contempladas en nuestra Constitución, la permite la Constitución. Так называемый реабилитирующий закон, над которым будут работать, он является частью нашей Конституции. Tanto esta Constitución como la Constitución del año 61. Он входит частью как в эту Конституцию, так и в предыдущую, принятую в 61 году. Puedo contar una anécdota de la Constitución del 61. Могу рассказать вам забавный случай, связанный с Конституцией 61 года. Aprobaron, supongamos, el día de hoy. Допустим, мы ее принимаем сегодня. Y al día siguiente suspendieron las garantías de esa Constitución. А на следующий день ее действие было остановлено. Así era la democracia que vivíamos en Venezuela antes. Вот такова была демократия Венесуэлы. Al día siguiente. На следующий же день. La ley habilitante está contemplada, creo que todos los presidentes venezolanos. Так называемый реабилитирующий закон, он, так сказать, применяется ко всем президентам Венесуэлы. Han hecho esta solicitud ante la Asamblea Nacional. Было сделано такое предложение, такая просьба внесена в Национальную Ассамблею. Lo hizo el presidente Chávez, lo hicieron los anteriores. Это сделал президент Чавес, предыдущие президенты. El presidente Maduro no lo ha solicitado aún, lo va a solicitar, primero tiene que llegar la solicitud, pero ya lo ha anunciado. Президент Мадуро как раз тоже сделал это сразу же, но не говорили еще пока об этом. Una solicitud de ley habilitante para aprobar leyes referidas a la lucha contra la corrupción. Речь идет о законах, связанных с борьбой против коррупции. Bueno, uno en su sano juicio debería pensar que nadie debería estar opuesto a luchar contra la corrupción. Ну, как-то странно об этом даже говорить. Предполагается, что человек, который занимает какую-то должность, сам должен бороться с коррупцией. Excepto la oposición venezolana. Во всяком случае, за исключением венесуэльской реальности. No se explica cómo alguien puede estar en contra de iniciar una lucha contra el flagelo de la corrupción. Непонятно, как кто-то может быть против того, чтобы бороться против такого зла, которым является коррупция. La oposición venezolana ha dicho que no va a aprobar esa ley. Оппозиция венесуэльская заявила, что она не будет принимать такой закон. Usted pregunta cómo vamos a lograr la votación. Se necesitan 99 diputados al menos. Ну, я думаю, что мы примем такой закон, потому что там нужно для принятия 90, по крайней мере, 99 депутатов. Nosotros confiamos en que conocemos esa posición. Я думаю, что мы знаем, что это за оппозиция. Que en verdad no está unida. Она не всегда объединена. Y creemos que algunos diputados de la oposición, de manera consciente, pudieran estar dispuestos a apoyar al gobierno en su lucha contra la corrupción. Я думаю, что некоторые депутаты, которые принадлежат к оппозиции, все-таки осознают важность этого закона и могут помочь нам принять такой закон. De todas maneras, tenemos que esperar que el presidente Maduro introduzca la solicitud. Ну, я думаю, что мы должны сейчас пока подождать, когда президент Мадуро вынесет такое официальное заявление. Luego vendrá el debate y con el debate la votación. Y nosotros tenemos fe y confianza que esa ley habilitante va a ser aprobada.
Потом будут дебаты, и в результате этих дебатов должно быть голосование, и мы надеемся, что все-таки это голосование будет успешным, и такой закон будет принят. Спасибо. Сейчас я хотел бы предоставить слово, чтобы задать вопрос, конечно, а не речь произнести, проректору по научной работе Дипломатической академии профессору Лукину, тем более, что он сидит рядом с чрезвычайным и полномочным послом Китайской Народной Республики, господином Ли Хуэем, старым другом и России, и Венесуэлы. Пожалуйста. Поскольку со мной рядом сидит представитель социалистической страны, у меня будет социалистический вопрос. Teniendo aquí al lado un representante de un país socialista, tengo una pregunta de carácter igualmente socialista. То есть так вы против социализма, но собственно. Вот все знают, что какие теплые чувства испытывал Comandante Chávez по отношению к Кубе и кубинским лидерам. Todos conocen los sentimientos de cariño que tenía Chávez para Cuba. Вот как вы оцениваете кубинскую систему политическую, экономическую? Это модель для Венесуэлы? Вы как-то стремитесь быть похожими или у вас может быть какой-то свой путь? ¿Cómo ve el sistema político y económico de Cuba? ¿Podría ser la vía también para Venezuela o tienen su propia vía? Спасибо. Gracias. Creo que este mismo se ha respondido. Cada país tiene sus particularidades. Вы почти ответили сами на этот вопрос. Каждая страна имеет свои особенности. China tiene sus particularidades, Cuba tiene sus particularidades. У Китая свои особенности, у Кубы свои особенности. Las cuales nosotros respetamos profundamente. Которые мы глубоко уважаем. Con Cuba nos une una gran amistad. С Кубой нас связывает очень большая дружба, una gran solidaridad, очень большая солидарность, una gran coincidencia en muchas cosas. Большое совпадение во многих вопросах. Creo que el pueblo venezolano tiene mucho que agradecerle a Cuba. Я думаю, что народ Венесуэлы должен быть признателен Кубе за многое. Más de 300.000 venezolanos han sido atendidos médicamente en Cuba. Больше 300 000 венесуэльцев получили медицинскую помощь на Кубе. En Venezuela, gracias a una de las misiones que creó el presidente Chávez, más de 200 000 venezolanos han salvado su vida por la atención de médicos cubanos. Salvado la vida. No... Благодаря программе, которую начал президент Чавес, 200 000 венесуэльцев были, их жизнь была спасена, не просто они получили медицинское обслуживание, а была спасена их жизнь благодаря кубинским врачам в Венесуэле. Nos ayudaron a enseñar a leer y escribir a más de 1.800.000 venezolanos. Они помогли нам ликвидировать безграмотность у 1.200.000 венесуэльцев. De manera que con Cuba, si algo debería surgir es agradecimiento de nuestro pueblo y nuestro gobierno. Поэтому что-то, если и должно возникать у нас в отношении к Кубе, это большая благодарность со стороны народа и правительства Венесуэлы. Y respetamos profundamente. И мы глубоко уважаем las decisiones y la forma de gobernarse de cada país. Решения и то, как управляется каждая страна. El presidente Raúl Castro ha estado tomando algunas decisiones. Президент Рауль Кастро принимал решения, que son para el pueblo cubano. Которые применяются к кубинскому народу. En Argentina toman decisiones para el pueblo argentino. В Аргентине принимаются решения для аргентинского народа. Casi todos los países lo hacen así, salvo algunas excepciones, que toman decisiones para perjudicar a otros pueblos. Почти все страны принимают решения таким образом, за исключением тех стран, которые принимают решения для того, чтобы нанести вред другим странам. De manera que nosotros, presidente Chávez, en el año 2003. В 2003 году президент Чавес proclamó que nuestro gobierno iba a ser socialista. Заявил, что наше правительство будет социалистическим. Y hemos estado creando nuestro propio modelo. И мы создавали нашу собственную модель. Con nuestras particularidades. С нашими особенностями. Modestamente con nuestros logros. А с нашими скромными достижениями.
Куба tiene sus métodos, China tiene sus métodos, otros países tienen sus métodos y los respetamos. У Кубы свои методы, у Китая свои методы, каждая страна имеет свои методы, мы их уважаем. Ahora eso no nos quita para nosotros tener relaciones de solidaridad, inclusive con otros países. Но это не исключает для нашей страны иметь отношения солидарности даже и с другими странами. Que no tienen nada que ver con ser socialista. Которые не имеют никакого отношения к социалистическому пути развития. Lo que sí es cierto es que estos países que se denominan socialistas o que tienen sistema socialista. Но правда заключается в том, что те страны, которые сами себя называют социалистическими или которые имеют социалистическую систему, siempre son los más solidarios. Всегда наиболее солидарны. Con el que lo necesita. С теми, кто в этом нуждается. Me parece que no es tan malo ser socialista. Поэтому не так плохо быть социалистом. Gracias. Решите предоставить слово. Ahora, si me permiten, doy la palabra чрезвычайному и полномочному послу. Al embajador extraordinario y plenipotenciario. Buenas tardes, señor Cabello. Buenas tardes. Добрый день, señor господин Кабельо. Республика Абхазия, чрезвычайный и полномочный посол Игорь Ахба. Embajador extraordinario y plenipotenciario Игорь Ахба. От имени руководства Абхазии сердечное приветствие и от имени всего народа Абхазии безмерную благодарность за мужественное, исторически важное и судьбоносное для Абхазии решение, которое приняла Венесуэла во главе с командантом Уго Чавесом о признании государственной независимости Республики Абхазия. Primero quisiera saludarle en nombre de mi pueblo y de mi gobierno y expresarles nuestro profundo agradecimiento que el gobierno de la República Bolivariana de Venezuela, encabezada por el comandante Chávez, tomó una valiente y firme decisión de reconocer la República de Abjasia. Абхазия заинтересована в углублении взаимодействия с Венесуэлой в различных аспектах. Абхазия está interesada en profundizar las relaciones con Venezuela en diferentes aspectos. Я имею очень приятное поручение передать лично вам от имени руководства Абхазии приглашение посетить Абхазию в любое удобное для вас время. Tengo una agradable encomienda de entregarle la invitación del gobierno de Abjasia de visitar nuestro país en cualquier fecha conveniente para usted. И маленький вопрос. Мы обращались с письмом руководства Абхазии рассмотреть вопрос о приеме Абхазии в качестве наблюдателя в организацию АЛБА. Насколько это возможно и реально? Nos hemos dirigido al gobierno de Venezuela con una carta solicitando modestamente la posibilidad de ser el país observador en la Unión de ALBA. ¿Hasta qué grado es posible realizar esta solicitud? Спасибо. Gracias. Bueno, la segunda parte, yo creo que eso es, no solo es válido, sino que nos causaría a nosotros una gran alegría a los países del ALBA. Ну, что касается второй части вашего вопроса, это не только возможно, но я думаю, что и было бы большой радостью для нас, участников объединения ALBA. Nosotros hemos invitado, es una alianza que surge como contrapropuesta a una alianza regional que era el ALCA. Ведь ALBA возникает как контрпредложение против того предложения, которое было сделано Соединенными Штатами, и называлось АЛКА. Que era un tratado de libre comercio para arruinar a los pueblos. Это было соглашение о свободной торговле для того, чтобы так сказать, поставить на колени страны региона. Y la ALBA sale como una alternativa, idea de Fidel Castro, en principio, y el comandante Chávez. И ALBA возникает как альтернатива, и идея принадлежала Фиделю Кастро и команданту Чавесу. Альянса
Bolivariana para los pueblos. Она называется Боливарианский альянс народов. Fue la primera gran derrota que se le dio a Estados Unidos. Это было первое большое поражение, которое было нанесено Соединенным Штатам en Sudamérica. В Южной Америке. Con el Alba se murió el Alca. И вот с путем рождения Алба умерла Алка. Es integración de los pueblos. Это, так сказать, был новый путь для народов нашего региона. Que el gobierno de Axarquía quiera estar allí como observador, estoy seguro que va a ser una noticia de mucha alegría para todos estos países. И если Абхазия хочет быть страной-наблюдателем в этом объединении, я думаю, что это будет большой радостью для наших стран. Cuente con el apoyo de nuestro gobierno, el gobierno venezolano, para elevar esa propuesta ante los Я с удовольствием внесу это предложение нашему правительству Венесуэлы. И, además, pues reiterarle que la esa decisión que tomó el gobierno nacional de reconocerlo como país. И могу вновь подтвердить вам решение о признании вашей страны, которое было принято нашим правительством. Algunos no les gustó. Некоторым оно не понравилось. Pero nosotros lo hacemos soberanamente porque estamos decididos a ser libres. Но мы делали это на основе суверенитета, потому что мы решительно настроены быть суверенными. Por cosas como esas es que no dejan volar el avión del Alba por territorio puertorriqueño. Вот из-за этого именно, из-за того, что мы являемся членами Альба, нам не разрешают пролетать над территорией Пуэрто-Рико. Pero nada de eso nos va a chantajear. Но ничто из подобных акций не может послужить для нас шантажом. Большое спасибо. В соответствии с договоренностью, 20 минут на вопросы, у нас осталось 3 минуты 34 секунды. Según acordamos, 20 minutos para el turno de preguntas, nos quedan 3. La última pregunta. Por eso hablaba que era difícil 30 minutos. Поэтому я и говорила, что за 30 минут невозможно обо всем сказать. Porque el comandante Chávez, para enfrentar los graves problemas que teníamos en Venezuela, creó algo que él le puso el nombre de misiones y grandes misiones. Поэтому для того, чтобы решить те сложные проблемы, которые стояли перед Венесуэлой, командант Чавес создал то, что он называл задачами или программами, большими и очень большими. Por ejemplo. Например. La atención de los adultos mayores para su pensión se llama Misión en amor mayor. Например, отношение к пожилым людям, то есть пенсия для пожилых людей, он назвал программой большой любви к пожилым людям. Para atender al tema de la vivienda se llama Gran Misión Vivienda Venezuela. А программа, которая связана с жильем, называлась Большой программой жилья в Венесуэле. El proceso de alfabetización. Процесс ликвидации безграмотности. Se llamó Misión Robinson. Называлась миссия Робинсон. El pueblo se empodera, algunos no les gusta esta terminología, pero el pueblo se empodera y hace propio estos nombres. Некоторым эта терминология не нравится, но люди как бы участвуют в ней и делают ее уже своей, эту терминологию. El presidente Chávez creó una misión para atender a las madres. Действительно, президент Чавес создал специальную программу внимания к матерям. Sobre todo a las madres que tienen muchos hijos. Особенно по отношению к многодетным матерям. Y no tienen un esposo. И у которых нет супруга. Eso es común en los países latinoamericanos. Madres solteras con 3-4 muchachos. Это в латиноамериканских странах часто встречается. Одинокие женщины, у которых 3-4 и больше детей. Que en condiciones normales terminan sumándose a la cifra de pobres. В обычных условиях они в конечном итоге присоединяются к бесконечному количеству бедняков. Bien, en algunos casos hasta la de pobreza extrema. И даже живут в крайней бедности в некоторых случаях. El presidente creó una misión Hijos e Hijas de Venezuela. Президент создал программу «Дочери и сыновья Венесуэлы». Para atender estos casos. Чтобы дать внимание этим случаям. Incluidos los
las niñas, perdón, las madres adolescentes. И даже речь идет о очень молодых матерях, которые становятся матерями, будучи еще в подростковом возрасте. Me explico, una niña de 16, de 15 años salió en estado. Речь идет о девушках, которые в 15-16 лет становятся беременными. El gobierno debe estar, está obligado a atender eso como un problema. Правительство обязано заниматься этими случаями и считает это своей проблемой. Para que esa niña pueda seguir estudiando y pueda mantener a su hijo. Чтобы эти молодые девушки могли продолжать учиться и одновременно оказывать внимание своим детям. Se les otorga una ayuda de parte del Estado de manera directa. Им дается помощь, прямая помощь венесуэльского государства. Por cada hijo que tenga. На каждого ребенка, который у них есть. Es una misión que está en funcionamiento, pero pongo un ejemplo y lo voy a decir, suena muy duro. Эта программа продолжает работать, и я вам приведу один пример. Con esa misión, sectores de la oposición venezolana. Из-за этой программы некоторые слои оппозиции в Венесуэле calificaron esa misión como que promovía la prostitución. Считали, что эта программа продвигает проституцию. Porque el gobierno, al atender a los niños que no tenían cómo comer, потому что правительство помогает детям, которых нечего было есть. Según la oposición, ¿no? Este es el argumento. По мнению оппозиции, таковы были их аргументы. Le decía a las madres que tenían esta cantidad de niños, puede seguir haciéndolo. Как бы говорила матерям, у которых столько детей, продолжайте рожать детей. Cuando el fondo no es ese, el fondo es atender al niño o a la niña que no puede comer. Когда цель этой программы была просто обеспечить питанием ребенка, который такого питания не имеет. Bueno, esa misión se creó junto con otras misiones. Ну, есть целый ряд и других программ. Por ejemplo, puedo decir, no tiene nombre de misión, pero en este momento hay en Venezuela. Ну, например, такая программа, которая не называется миссией, но, например, следующая. O está metida en la misión cultura. Она называется миссия культура. Hay 500,000 niños y niñas. Есть 500 тысяч мальчиков и девочек. Incorporados a un sistema nacional de orquestas infantiles. Которые включены в систему национальной программы детских оркестров. Se dice rápido, son 500,000 niños de los, la mayoría de los más pobres. Большинство из этих 500 тысяч детей принадлежат самым бедным семьям. Que son capaces de tocar instrumentos y dar conciertos en cualquier lugar del mundo. А сегодня они способны играть на музыкальных инструментах, в оркестрах, в любой стране мира. Eso era el ITESCO hace 15 años. Это было невозможно себе представить еще 15 лет назад. Gracias a la revolución, ahora hay más de 500,000 niños. Y esperamos llegar a 1,000,000 en estos próximos 5 años. 1,000,000 de niños. Благодаря революции мы уже имеем 500,000 таких детей, и через ближайшие 5 лет мы думаем, что их количество станет миллионом. Bueno, eso fue parte de lo que hizo el comandante Chávez, ¿no? Это часть того, что сделал comandante Chávez. Atender al pobre, al necesitado. Оказывать внимание бедным, нуждающимся. Al olvidado. Тем, кого забыли, al que no tenía, тем, у кого ничего не было, ni nombre tenía, solo era una cifra. А у них не было даже имен, только цифры. Tenemos registrados en este momento a todas las personas que en Venezuela tienen algún nivel de discapacidad, casa por casa. Мы сегодня регистрировали в Венесуэле абсолютно всех жителей, даже тех, кто является инвалидами. Мы ходили и заходили в каждый дом, tratando de darle atención. Стараясь оказать им внимание. En Venezuela los niños se morían por deficiencias cardíacas, por cardiopatías congénitas. В Венесуэле дети умирали из-за врожденных пороков сердца. El presidente Chávez construyó el hospital más moderno de América. Президент Чавес построил самую современную больницу в Америке. Especializado en cardiopatías congénitas. Которая специализируется на врожденных пороках сердца. И atienden a niños no solo de Venezuela, sino de cualquier parte del mundo.
И в этой больнице оказывается внимание детям с этими пороками не только Венесуэлы, но и из любого уголка земного шара. Total y absolutamente gratis. Полностью и абсолютно бесплатно. Eso solo es posible en socialismo. Это возможно только при социализме. En el mundo capitalista eso no es posible. В капиталистическом мире это невозможно. En el mundo capitalista el que está enfermo, ese es su problema. А если в капиталистическом мире кто-то заболел, это его личная проблема. En el mundo capitalista la mujer que tiene cinco niños, eso es su problema. В капиталистическом мире женщина, у которой есть пятеро детей, это ее личная проблема. Si usted no estudió, esa es su problema. Если вы не учились, это ваша проблема. En el socialismo el Estado vela por los seres humanos. При социализме государство следит за этим. Y en el modelo socialista de nuestro compañero Hugo Chávez, creo que lo hemos demostrado con hechos. И в социалистическом мире, во главе с президентом Чавесом, я думаю, что мы показали, как это должно быть. Muchísimas gracias. Большое спасибо. Господин Кабелья, по нашим аплодисментам. Вы, конечно, чувствуете, что мы безмерно благодарны вам и ваше выступление, ваши блестящие ответы на наши discurso, вопросы. Como por sus excelentes respuestas a nuestras preguntas. Для того, чтобы у вас осталась память о посещении дипломатической академии, Para que tenga algo con que recordar su visita a nuestra Academia Diplomática, quisiéramos entregarle un pequeño detalle. Es un libro dedicado al Kremlin moscovita. Es un libro ilustrado muy bien. В следующем году исполняется 80 лет дипломатической академии. Hermoso, al año siguiente la Academia Diplomática cumple 80 años. И мы попытаемся сделать такую же книгу о дипломатической академии. Intentaremos sacar un libro parecido a este. Тем более, что академия заслуживает Más todavía porque la Academia Diplomática se lo merece. В том числе заслуживает, потому что у нас великолепное здание. Se merece en particular por tener un edificio tan maravilloso como el que tenemos, с богатейшей историей, con una larga trayectoria histórica. Я вам уже говорил сегодня, что в 19 веке Я в этом зале que en el siglo XIX выступали Лев Толстой, hacían sus discursos Leo Tolstoy, Российский император Александр II, el император Александр III, Александр Николай II, Александр III, Николай II. После революции 1917 después года. De la revolución del 1917. Здесь выступали Ленин, Сталин. Intervinieron Lenin, Stalin. Их оппоненты Бухарин, Троцкий. Бухарин, Троцкий, sus opositores. А в последние годы здесь выступали выдающиеся представители, representantes, distinguidos representantes и России, и многих других государств. De Rusia, de muchos otros estados. Недавно у нас выступал чрезвычайный полномочный посол Китая. Hace poco intervino aquí el embajador extraordinario y potenciario de China. Два с половиной часа рассказывал о результатах съезда, последнего съезда Коммунистической партии Китая. Dos horas y media contando los resultados sobre la última sesión convocatoria del Partido Comunista de China. О достижениях китайского социализма. Los adelantos sobre los adelantos del socialismo chino. Выступал у нас Александр Валентинович Щетинин, благодаря которому Александр мы сегодня Щетинин. Имеем счастье принимать вас. Gracias a él, hoy tenemos el placer Александр Валентинович Щетинин, он возглавляет департамент Латинской Америки. Александр Щетинин encabeza el Departamento de América Latina del Ministerio de Relaciones Exteriores de Rusia. И как сегодня мы вместе пришли к выводу, работает день и ночь над улучшением trabajando de día y de noche российско-венесуэльских отношений.
en aras del fortalecimiento de las relaciones ruso-venezolanas. Y Александр Валентинович с нами еще дружит, потому что его папа работает у нас. También Александр Щетинин es un gran amigo de nosotros porque su padre trabaja aquí. Он тоже здесь присутствует, наш знаменитый профессор. Igualmente presente hoy nuestro distinguido profesor. Ну и, конечно, здесь выступал, как я уже сказал, и это всем известно, También президент Уго Чавес. Aquí, como ya había mencionado, el presidente Hugo Chávez. Сегодня выступили вы. Hoy intervino usted. И в следующем году, в той книге, которую мы Al año siguiente, en el libro que vamos a sacar, по Академии, мы, безусловно, будут страницы, sin посвященные duda, alguna, Венесуэле, tendrá páginas dedicadas a Venezuela, a la memoria de Hugo Chávez y a la suya. А пока Кремль. Y por ahora el Kremlin. Но это еще не все, господа. Сейчас у нас следующая часть программы. Eso no es todo, una pequeña otra parte del programa. Разрешите предоставить слово чрезвычайному полномочному послу Венесуэлы. Si me permiten, doy la palabra. Нам расскажет, в чем будет заключаться эта вторая часть нашего сегодняшнего. Al embajador extraordinario y plenipotenciario que nos va a contar en qué consistirá esta segunda parte. Si me permite, antes de retirarnos. Прежде чем мы уйдем, я хотел бы от имени нашего правительства и Национальной Ассамблеи, поскольку здесь бывал президент Чавес, подарить вам вот такой небольшой бюст нашего команданта в знак благодарности. De su presencia acá en в знак благодарности за то, что его принимали здесь, дипломатика, в этой дипломатической академии. Y de ese legado que estamos seguros que la historia lo va a premiar. И я думаю, что история сделает свой подарок. Para los venezolanos nos tocó en suerte vivir los tiempos de Chávez. Нам, венесуэльцам, повезло жить во времена Чавеса. Y la historia pues se encargará de decir en algunos años quién verdaderamente fue el comandante Hugo Chávez, un ser humano. История через некоторое время скажет свою правду, кем в действительности был командант Чавес. Un ser humano extraordinario. Он был необыкновенным человеком. Сегодня вечером мы соберем чрезвычайное заседание ученого совета. Esta noche vamos a convocar a sesión extraordinaria el consejo. Будем решать, где поставить это очень ценное для нас произведение искусства. Profesores de la academia para decidir dónde colocar esta obra tan valiosa para nosotros. Или в музее дипломатической академии, которая у нас ya есть в этом museo здании. De la Academia Diplomática. Или в этом холле. O en este hall. Или вот в том холле. O вернее, de, в зале в холле. De pronto en el otro, o en el lobby principal. Может, кто-то предложит в кабинете ректора поставить. Probablemente alguien propone el despacho del rector. Спасибо вам огромное. Muchas gracias. Muchas gracias. Теперь, значит, разрешите предоставить слово, еще раз я попрошу выступить посла. La palabra al señor embajador se la concedemos. Muy buenas tardes. Добрый день. Agradecido a los compañeros, colegas y a todo el personal de esta ilustre Academia Diplomática por estar acá presentes. Благодарю своих коллег и всех сотрудников этого великолепного учебного заведения, дипломатической академии, за то, что они присутствуют здесь с нами.
agradeciendo la presencia del señor diputado Diosdado Cabello Rendón, nuestro presidente de la Asamblea Nacional de la República Bolivariana de Venezuela. Благодарю за присутствие на этом мероприятии президента нашей Национальной Ассамблеи Венесуэлы, господина Диосдадо Кабельо. Tamaño compromiso le acaba de tocar, pero él desde el año 85 conoció y vivió y compartió los grandes momentos y los momentos de dolor, de gloria y de amor con nuestro comandante supremo Hugo Chávez Frías. Сейчас перед ним стоит огромная ответственность, огромная задача. Но следует упомянуть и о том, что с 1985 года он постоянно находился с нашим командантом Чавесом и разделил с ним моменты боли и славы, трудностей и успехов и достижений. El diputado Diosdado Cabello es hijo de nuestro comandante Chávez. Como lo es el señor presidente Maduro, como lo son todos y cada uno de los venezolanos que nos sentimos honrados de pisar la tierra de Simón Bolívar, de Francisco de Miranda, Antonio José de Sucre. Депутат Диосдадо Кабельо является сыном Уго Чавеса. Таким же сыном его является Николас Мадуро, и все мы, венесуэльцы, которые разделяют гордость того, что мы принадлежим к родине Симона Боливара, Франсиско де Миранда и других славных сынов нашего Отечества. Por eso, y de nuevo, agradeciendo su presencia, vamos a hacer un intervalo para bautizar el libro de Francisco de Miranda. Поэтому сейчас, благодаря его за присутствие здесь, мы еще раз окрестим книгу Франциско де Миранда. Прócer, que sirvió bajo la bandera del Imperio Español en el grado de teniente coronel, bajo el Imperio de Estados Unidos con el grado de coronel. Этот необыкновенный человек имел ранг полковника испанской армии, ранг полковника армии Соединенных Штатов. Bajo las fuerzas armadas inglesas, bajo las fuerzas armadas francesas y bajo las fuerzas armadas rusas. Сражался под знаменем английских вооруженных сил, французских вооруженных сил и даже был полковником российской армии. Ha sido el más universal de los venezolanos. Он был, наверное, самым универсальным из всех венесуэльцев. De allí que a sabiendas del respeto y la admiración que tienen para con él el pueblo ruso, зная о том восхищении и уважении, которое испытывает российский народ к этому человеку, la República Bolivariana de Venezuela a través del Centro Cultural Latinoamericano Simón Bolívar. Боливарианская Республика Венесуэла через культурный центр имени Симона Боливара ha realizado la traducción del libro de la doctora Carmen Borges. Сделала перевод книги доктора Камби Брокес. Y de allí vamos a proceder con el acto y vamos a hacer entrega de este valioso documento que plasma la historia de este prócer universal Francisco de Miranda. Поэтому мы сегодня хотим как бы сделать презентацию этой книги, приступить сейчас к этой церемонии в память о человеке, которым был этот универсальный венесуэлец Франциско де Миранда. Спасибо большое.
сейчас объяснили, это чисто венесуэльская традиция. Acaban de explicar, es una tradición puramente venezolana. Раньше цветами посыпали шампанское. Petalos de rosa. Президент Уго Чавес изменил традицию, и вот когда книгу презентуют, сыпают лепестками розы. Президенте Чавес и пасарон асер но шампанское, но petalos. Спасибо огромное. Muchas gracias. И теперь разрешите еще раз предоставить слово господину. Ahora permítame por tercera vez la palabra al señor embajador. Или если господин посол позволит, я объявлю о том, de acuerdo, что si me permite el señor embajador, voy a ser yo el que фотовыставка, посвященная президенту Уго Чавесу, находится la exposición здесь, fotográfica. На этом этаже. Если мы выходим из зала, идем налево, saliendo a mano izquierda, там в холле находится выставка. Está la exposición fotográfica dedicada a la memoria de Chávez. Todos los que deseen están invitados a la inauguración de esta exposición. Y расскажет об этой выставке уже, видимо, там, господин посол. Contar sobre esta exposición el señor embajador una vez ahí. Поэтому спасибо всем. Con esto, muchas gracias. В этой части нашего мероприятия еще раз приглашаем всех желающих. Con esta parte y una vez más todos los que deseen pasen a la exposición. Thank you.